Почему скрипит дверной ограничитель? История об обычном раздражителе, который можно победить. Привет! Если ты попал сюда, подпишись на канал, жми на колокол и пиши в комментариях, был ли у тебя такой скрип дверных ограничителей. Давай разберемся вместе. Есть такие звуки, которые очень быстро надоедают. Машина урчит, нормально, ветер свистит, терпимо, шум шин, неприятно, но долго не раздражает. А вот скрип дверного ограничителя — это как монотонный раздражающий звонок, который ты слышишь каждый раз, открывая дверь, и который начинает действовать на нервы. Кажется мелочью, но мелочь, с которой утром ты выходишь и слышишь и вечером возвращаешься, и опять это и. Многие думают, это старение машины, ничего не поделаешь, и живут с этим годами. А дело совсем не в возрасте. Можно избавиться за 5 минут. Нужно только понимать, почему так происходит, что пробовали разные народные методы, и почему часто они либо дают слабый эффект, либо делают хуже. Как устроен ограничитель двери и в чем корень проблемы? Чтобы понять, что делать, сначала проанализируем, что такое ограничитель двери, как он работает и что с ним происходит в реальности. Что такое ограничитель, фиксатор двери? Это металлический механизм, серьезная, но простая деталь. Он не позволяет двери распахнуться слишком широко, фиксирует ее в промежуточном положении. Внутри есть рычаг или шток с зубьями, пружина, упоры, металлические пластины. При открывании дверь заходит, ограничитель принимает нагрузку, фиксирует, пружина удерживает, потом дверь закрывается, механизм возвращается в исходное положение. Почему появляется скрип? Отсутствие смазки. Смазка стирается, вымывается, высыхает, либо ее изначально недостаточно. Попадание грязи, пыли, солей, воды. Эти внешние элементы забивают механизм, царапают, сопряжены с микроповреждениями металла. Износ деталей. Со временем металлические части теряют форму, появляются люфты, упоры стираются, пружина ослабевает, все это ухудшает контакт внутри механизма. Неподходящие средства. Часто используются кремы, смазки, аэрозоли, которые либо не рассчитаны на открытые узлы трения, либо собирают грязь, либо быстро смываются. Если собрать все это вместе, скрип появляется, когда металлические поверхности трутся друг о друга без адекватной смазки, с попаданием абразивных частиц и без защиты. Разновидности средств, их плюсы и минусы, что пробовали, что реально работает. Чтобы оценивать метод с мылом, важно понять, чем уже пробовали и что из этого получается. Силиконовая смазка. Хорошо защищает от воды, обладает скольжением, мягкий слой. Не держится долго, со временем смывается, грязь и пыль оседают на смазанной поверхности, работает как магнит для абразива. WD-40 и аналоги, проникающие масла-аэрозоли. Быстро проникают, могут временно убрать скрип, легко доступны. Часто смывают остатки старой смазки, могут ускорять коррозию, особенно если средство содержит агрессивные растворители, могут портить резинки и покрытия. Литол, солидол и густые консистентные смазки. Создает толстую смазочную пленку, может долго держаться при сильном давлении. Прилипают пыль, песок, густая смазка становится абразивом, риск повреждения поверхности из-за песка – не лучший выбор для открытых узлов, где много грязи. Сухие смазки, например, ПТФ на основе, молибденовые, графитные смеси. Меньше притягивают пыль, образуют тонкий скользящий слой, дольше сохраняются в открытых условиях. Хороший выбор, особенно если покрытие устойчиво к влаге. Народные средства, вроде мыла детское, туалетное, мягкое, нейтральное pH, дешево, просто, эффективно, создает тонкую защитную пленку, не липкую, не агрессивную к металлу и резине. Эффект может быть меньше, чем у профессиональных сухих смазок в экстремальных условиях, требует повторения, не защищает от серьезной коррозии сам по себе. Экономическая справка, сколько стоит,
Во что может вылиться игнор? Давай посмотрим, какой реальный экономический смысл, почему стоит вложить пару минут и небольшой труд, чем потом платить больше. Если скрип игнорировать, детали изнашиваются быстрее. Износом плик, металлические поверхности стираются, появляется люфт. Рано или поздно придется покупать новый ограничитель или даже часть двери, это уже стоит дороже. И требует времени. Стоимость профессиональной смазки, аэрозоля, качественных смазочных составов может быть 5 октября 2020 года долларов или эквивалент в рублях, зависит от бренда. Средства народу типа WD-40 недорого, но эффекта надолго нет. Народные средства практически даром, особенно мыло. Когда машина теряет часть функциональности, дверь может не зафиксироваться, либо щелкнуть с усилием, либо люфтовать. Это не только дискомфорт, но и риск. Дверь может захлопнуться неожиданно, зацепить руку, повредить обивку, краску, салон, а это уже ремонт. Если машина старше, со временем ржавчина и коррозия прогрызают металл, придется работать с кузовщиком, менять детали, красить, суммы многократно выше, чем несколько минут внимания к ограничителю. Выгода, экономия ваших нервов, не менее важный ресурс, ощущение комфорта, повышение стоимости машины при продаже. Если все работает, нет скрипов, визуально и на слух воспринимается как ухоженный автомобиль. Метод, который реально работает — детское мыло. Вот тот лайфхак, который на практике часто дает лучший компромисс: простота плюс долговечность плюс безопасность. Почему детское мыло работает так хорошо? Нейтральный pH, мягкое воздействие на металл, резину и другие детали, не вызывает коррозии, не портит поверхности. Тончайшая защитная пленка, которая остается на поверхности ограничителя, препятствуя попаданию пыли, влаги и грязи, но при этом не липкая. Доступность. Всегда найдешь кусочек мыла в магазине, в доме, стоит копейки. Безопасность. Нет сильных химикатов, растворителей, нет риска испортить резинки, покрасочное покрытие, нет резкого запаха. Открой дверь до середины и найдите ограничитель. Это металлическая пластина с рычаг, который фиксируется в промежуточном положении. Очисти все вокруг, удали грязь, остатки старой смазки, жесткие частички. Можно использовать влажную тряпку, обезжириватель, если есть, или спиртосодержащий раствор. Важно! Поверхность должна быть чистой и сухой. Возьми кусочек сухого мыла, не влажного. Можно детское или туалетное, лучше без запаха и добавок. Протри ограничитель с обеих сторон, как будто затачиваешь мелом, не сильным давлением, но так, чтобы поверхность покрылась тонким слоем мыла. Подожди пару минут. Несколько раз открывай-закрывай дверь, мыльный слой распределится равномерно по трущимся элементам. Протри остатки мыла сухой тряпочкой, чтобы излишки не мешали. Результат — дверь начинает открываться и фиксироваться без скрипа, плавно, почти как у новой машины. Когда этот метод может не сработать, и что тогда делать? Не все идеально. Бывают ситуации, когда мыло помогает мало или не помогает вовсе. Вот случаи, когда придется пойти дальше. Если детали уже сильно изношены, металл деформирован и есть люфты. Тогда ни мыло, ни другие смазки не решат проблему полностью, нужна замена. Если есть коррозия, ржавчина, особенно под слоем краски или в труднодоступных местах, надо удалять ржавчину, возможно шлифовать, покрывать антикоррозионным средством и только потом смазывать. Если автомобиль часто используется в экстремальных условиях — снег, грязь, соляные дороги, мыло может вымываться или стираться быстрее, тогда надо повторять процедуру чаще или комбинировать мыло с более стойкими средствами, как сухие смазки, защищенные покрытия. Если ограничитель крепежный элемент разбит, пружина ослаблена или сломана, никакая смазка не спасет, нужен ремонт. Я сам сталкивался с этим скрипом на машине, которую интенсивно использую. Сначала я пробовал WD-40, вроде помогает, но спустя пару недель снова звук сирены. Потом густую смазку, вроде литола, тоже эффект, но через месяц услышишь, как она собрала в себя песок,
и скрип снова появляется, плюс усилие открытия двери чуть увеличивается, становится как бы тяжеловато. А вот мыло, удивительно. Взял кусок детского мыла, сделал все по инструкции, и скрип пропал почти сразу. Через смесь месяцев, нет, не совсем навсегда, но эффект держался дольше, чем я ожидал. Потом вспомнил, что видел статью: народ, особенно в холодных регионах, использует сухое мыло или какое-то мыло, вытертое, не мокрое, и жалоб почти нет. Экономический анализ: выгодно ли вкладывать чуть времени? Допустим, ты тратишь 5 минут на обработку каждое окно двери. Каждая дверь — ограничитель. Это 5 дверей, около 5-7 минут. Стоимость мыла невероятно маленькая, несколько рублей или центов. Если же не делать возможные расходы. Замена ограничителя, деталь плюс работа, механика, может быть в разы дороже того, что ты потратишь на профилактику. Возможная покраска с ремонт краски, если деталь, издающая скрип, повреждает лакокрасочное покрытие из-за абразивных частиц. Потеря комфорта, раздражение, хотя не материальный, но психологический расход, который может быть большим. То есть метод с мылом с точки зрения затрат минимален, а с точки зрения пользы высокоэффективен как профилактика.